Сюда хватай. Ну, все, я полетел. Иду через минут двадцать три. Давай. Ты тут? Да, я тут. Просто смотри, ну по поводу оскорблений, типа, мне стало интересно, потому что обычно, обычно, когда в игре кого-то сильно оскорбляют, это что типа наличные, типа, это больше, чем просто конфликт, просто война. Поэтому я поинтересовался, ты там не думаешь, что я там за кого-то заступаюсь или еще что-то? А я понял. После... Я понял. Ну, я ж говорю, ти ні разу случая не бачив з моєї сторони, особливо щоб я кого-то крім кроме клана фейта. Ну да, тому ти наверное, у мене в друзях. Ну от. Я просто так гнать хуйню не буду. Я то, що бачу, именно своїми глазами, не то, що мені розказує. Я своїми глазами то, що бачу, то і говорю. Просто то, що я бачу, я не знаю, може я щось пропустив. Але Селена теж в мене є в друзях, Ні разу не чув від неї, типу, такі. її удалив, як то, вона у фейт пройшла, а фейти труться з русака. Ну, вона ж нікого не оскарбляє. це просто, типа, клановий конфлікт. Ні. Ну, типу... Ні. Її поступок уже значить, що її треба сносити нахуй. Що вона вступила в этот підорастіческий клан. Трогає, не трогає, це суті не міняє. Просто розумієш, в чому прикол, що може бути така ситуація, що вона щось зрозуміє там вийде з того клану. Але через те, що там їй наговорили купу огидних речей, час, вона час, може вийде. вже Вона ж це не хоче, особисто, потому, що їй там бути. Якщо б вона зображала башку, вона б вийшла, а так їй вигідно там сидіти. А вигадана в чому? Либо донат, либо я хуй його знаю. либо то, что на самом деле происходит. Вот одно ну, из Ну так, На и премиум плюс. Я, ты, думаю, звідки, ну блядь. вот, значит, если премиум плюс, значит спонсирует. Если спонсирует, значит она подсасывает. Я же знаю, кто спонсирует, блядь. блядь. Да там и догадалка не ходы. Так, да. да. — У мене Джокер ні, но... джокер бомжара. він навіть не може свою основу прокачати, він просто хуєглот. Силу, просто дивись, щоб ти розумів, я, типа, нормально спілкуюся, що з вами, що ну, до будь кого з фейту, я можу під'їхати, нормально поговорити. І, і, ну, то, що вони роблять, я... Підтримую, але і я знаєш, що не типа, проти, засудую. хай зарабатує, але ну, зарабатує в другому місці, а не іменно в цьому підерському клані треться. Якщо вона там треться, значить це вигодно. Ну, в будь-якому разі, якщо тобі цікаво моя думка, то я просто вважаю, що прям так сильно оскарбляться, типа, навіть якщо конфлікт, навіть якщо вона пішла в той клан, типу, це не привід прям. Ну, не, не, я же тебе говорю, я то, что вижу, так и буду с ней поступать. Как она с русскими катается и то, что у нас с ними пиздилка, русаки заходили, она них убивала. Она никого из них даже не убивала. Поэтому она для моего общества урна. Мне слова не сказать. Да потому что твое мнение неинтересно. Не я вижу своими глазами, что ты сказать, делаешь и с кем не ты не делаешь, не я я делаешь разим, поэтому ты мне вообще. А, а то, что о чем вы, я общалась дальше долгого... с плюсиком, не тому же интересно. Ты девка с башкой нахуй, Конечно. ты поняла, что ты делаешь, а так ты ради выгоды следишь. головой все в порядке. Я не знаю, что ну, творится головой, у вас. Было все в порядке, ты ну, по-другому поступала бы. Нема сенсу слухаться, они продолжают и продолжают. Ты говорила, дашь телеграм, я тебе все, все, что у меня... Нахуй, нужен потому, уродский, нет, потому, нахуй нужен. не нужен твой уродский Телеграм. Мне твой телеграмм Телеграм нахуй не нужен. Я уже достаточно побачил, что и ты и тут все. делаешь и с кем ты делаешь. Ебало, дура, шлюхам слова не ты давали нам. Тебе нравится, заходить, на тебе нравится просто униженкой быть. Ну, будь униженкой. Нормально ja, друг, и ты вышла бы нахуй оттуда просто, нет, это нет, было бы совсем висит. другое отношение. Вы, у вас есть ты, желание вам... выливать, и то, может, что ты, ты делаешь, ну, я что у вас я самим не тебя будет такое отношение с моей стороны. Ну, меня, не то, что ты даешь. вообще обо мне, мне это никак не касается, потому что я знаю. Ну, то ты что знаешь, а я, еще раз повторяю, блядь, я то, что бачу, сказать, блядь, в твою сторону по идее, вот, поступки, блядь. Вот, было ну, бы нормально с башкой сказать, дружил, я же говорю, что вышла бы нахуй, что это твой волк. Он публиковался за Россию. Если я где-то рядом встану, сделаю кто-то скриншот и скажет, вот, э, Селена трется с русаком, правильно? Такой же может быть, может быть, я правильно. Я в твоих повадок, чтобы где-то кого-то подловить и какой-то скриншот сделать. Я ты тебе... в поступках, которые ты делаешь, с кем делаешь. Ты не равняй, блядь, ну, не сравни хуй с пальцем, блядь. Я лично ничего такого не делала. То, что ты мне там а, наговариваешь, настивый, эти да, слова, да, да. я оскорбления, они абсолютно неоправданы и ничем не, при, э, не, не подкреплены. Не пытайся не пытайся. Я а достаточно, ты достаточно побачил, кто, что, с кем ты водишь, а мне, мне даже скрины показывали, скажу, даже видео. показывали. Ты говоришь, значит, ты ничего не видишь. И ты, Давай, ты не, и не хочешь ничего видеть. Не и мне на 15 лет, чтобы ты мне тут трусила по ушам. Еще раз. Еще раз, кратко я тебе скажу, дружила бы с башкой, вышла бы нахуй с этого сепарского клана, и все. Да тебя было бы другое отношение. А так с твоих поступков я, и я, то что. я, ты, если ты, если я тебе в, скажу, в что нет. У меня как-то меня не показывала, что я в клане. Так вы все равно начали. О, ты, я война, сидела война. с другом общалась, вы залетели, меня начали убивать. Ой, Хотя, в принципе, война, мне еще, война, вы война. спрашивали, я с клана. Ты для меня дно, понимаешь? Хорошо, ты Фара считаешь адекватным, нормальным человеком, и ты, да, в принципе, военным? Блядь, не переключайся на вторые лица, я конкретно за тебя, разговариваю. На... ты переключайся на другие лица. Я тебе говорю, что у других другое отношение нормальное. Я тебе говорю, блядь, ты не переключайся на вторые лица, я конкретно за тебя сейчас разговариваю, Наход ты третьих лиц сюда оттягиваешь. А что за меня? Я знаю, кто я и что я. Вижу, вот как именно, ведешь, ты знаешь, хуёво ты знаешь, что ты, блядь, урный и отброс общества, и вот ты этот, сгой. И позор нации нахуй. Видишь, видишь, что у тебя в голове вообще творится? Только у тебя внутри много дерьма, а, которое ты хочешь бачу, просто бачу. выливать на всех. А что я дохуя чего? Просто мерзко а тебя. Ну так стебись нахуй, хули ты стоишь, блядь, упитываешь, как мочалка. Это ж мы сюда приехали. А я должен тебя спрашивать, где мне кататься? Я тут стоял, ты отъехал и приехал. Ну так, так же самое. Мы закрываем. стояли, ты приехал. Мне тоже самое спрашивать. У тебя где мне кататься, а где нет? Вот это еблину завали в питу. Ну, la policia, no policia. Это неадекватное. Какой контракт, контракт, не это какой-то там травм, отношение к фейту. именно к вам фейду. Просто да, Может, типа, что... Просто общество. Да, общество. Они Они вот, я ты вот, вот хорошо подметил. Клан к Я к нему отношусь, но... Воюет, допустим, клан на клан. Мы, мы так не делаем, что там... Вот Бурка в последнее время перестала там тоже трогать лица. Ну, не гоняют, не убивают, броню не спустят. А именно ваш клан, вы просто отбросы общества. Себя посмотри. Я себе бачу, що твориться. Твориться. Это ужас. Просто угодно. Просто для меня изгой. Просто ты делаешь. в изгоем, да? Своим життям за для того, чтобы лагерь запаха. Ежеш играешь важнее, и то, что вона делает в игре, ей важнее. а то, что в Просто жизни... Просто неадекватно. Мне кажется, а даже знаешь, опасен для общества. Да? Скажи мне, ты заходил на русские сервера, чтобы русских гонять? Ну, скажи. Отлично. я не я видела ни сервера, одного из я, вас я, там. Я сервера гоняю постоянно. Их. они как высоко лежат из пидорасы. Когда выщили. мы их было уже два случая, понял? Два случая уже было. Когда мы их щемили, они позволили русаков, чтобы, им... чтобы они помогали же, прикинь. Мы русаков ебашили, а они их не трогали даже. Что, Я тоже наблюдал такую ситуацию. Гандоны. Здесь недавно, когда приехали русаки, были возле тюрьмы, был здесь бастер. Перед, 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 ну, тут люди собрались, не пытайся нахуй себя хорошей стороны показать тут перед людьми. Ты прекрасно я знаешь, знаешь, кто я ты и что факту, как блядь. Как Нахуй ты это вот Кому надо, я могу скрины показать, с кем ты время проводила, что ты делала, с кем каталась, блядь. Просто, так блядь. у меня есть так же самое, у меня есть, тоже есть скрины. Но ты не хочешь их видеть, не хочешь, что и ладно, как бы твое дело. Телега нахуй не нужна, чем мне не хватало шлюха я кости лего. А ты что думаешь, я бы тебе свою основу дала или что? Мне даже левах, О, смотри, Селена, я могу я сказать тебе монетель. такой прикол, что Вот Га лично знает и видит, с кем из русских я общаюсь. Но у него таких предъяв, типа, ко мне, нет, как ктешником, потому что он прекрасно знает и слышит, о чем зову. я чувачствуюсь. Ты не знаю, что ты серьезно, чувач. Мы воевали с кланами. Повоювали и разошлись. Но именно с этим кланом у нас именно конфузы серйозні. Потому что то, что ну, мы дохуя побачили, что они делают и с кем они делают. Я знаю, но а еще больше конфузов стается через як раз такие особенности образы, когда вы начинаете ну, обзывать, там про родителей, когда якиму живущим образы. А те ученые не знают. Каждый приходит на личности, только... что я там такая сиха, хотя это даже не подтверждено. Такого в принципе нет. За свою морду они молчат. Критирай, ж господи, акстис. Она там бросала свои фотографии, минимум 15 человек это видели. Потому что тут бессмысленно, она там просто ну, шо, горох там в называет, так, лучше, лучше оскорблять члену, которая ничего и близкого не делала. Нет, но ну, твои поступки без, должны Я ну, тебя предупреждал еще в 20-х числах, то что, блядь,

у нас с тобой случай стороны не покажет, твоё, блядь, мы все знаем, что она тупо ебала Кого шлюха, она. Хуяло, да. Именно она будет показаться с хорошей стороны. Блин, ком, ком, так, ком так. В, в Кому надо, мы покажем. Она на самом деле. Ты Покатаемся, по сам на закрыла, вон, ты прав, ну, сам микрофон закрыл, а ты бы начал писать. Наказ гнила. Антонин. Это понос, который не может Еще я просто. Селена, дивись. Я от, о, саме в цій клановий конфлікт їсти не хочу, але я можу тобі просто пояснити, чому так відбувається, в після того, що військові пацани, які воюють, дуже емоційні, і от для них це як особиста образа, тому що вони бачать, що ти общаєшся, типу, ну, з русаками. А я не підтримую те, що вони говорять, типа, і переходять на особисті образи. Ну, але, ну, те, що фейт, ну, бивші ЮАшники, вони, типу, нормально спілкуються з русаками, це прям, ну, факт, це всі бачать. Просто я не вважаю, що за це варто так прямо оскарблять. Я навіть руських дівчат не оскарбляю ніколи. Я, это, я понимаю, что, знаешь, они против всех тех, вот если человек родился на территории России, и неважно в России он там или еще где-то, все, становится сразу, знаешь, какой-то мразью, просто, просто потому что, что он там родился. Мы, мы так не считаем. Есть люди нормальные. Конечно же, мы, вот, мы, знаешь, мы гоняемся за теми, у кого там русские флаги, там зетки, те, кто как-то оскорбляет там Украину, трогает нацию, вот все. Таких разу, знаешь, на три буквы и с такими разговорами быть не может. До всей этой войны, до всего этого вторжения ну, такого Я могу, не объяснить было. Такую вещь? Я могу тебе объяснить такую вещь, что даже люди, русские, которые только не поддерживают войну, то они нормально общаются с Зетниками. И ну, вот этот факт уже должен тебе давать понять, что ну, это общение, я тоже общаюсь с русскими, я знаю, что есть там нормальные, типа, адекватные типы с адекватными взглядами. Но только, мне надо крайне аккуратно, потому что они точно так же, как они нормально общаются с тобой, они могут общаться с зетниками. это же не то, что, знаешь, мы там поехали, где-то фототели с русаками, которые мы якобы считаем нормальными, и все, и уехали. Такого нет. ну в принципе, не общаемся с ними. Он говорит, что я села в машину с русским флагом. Да, было такое дело. Когда один американец э, ну подъехал, а, мы с ним в одной месте заспамились, то я села к нему в машину. Но потом, уже когда камера переключилась, я смотрю, что у него на капоте русский флаг. Я охренела. Мы отъехали. И пока я ему сразу же читала, говорю, что за тряпку на капоте. Он отъехал в Зеленку. И я говорю, ты что, говорю, поддерживаешь Россию или что? Он сказал, ой, ладно, типа, сейчас, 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 типа, уберу. Но...". Поставил украинский флаг, и я сразу же сделала скриншот. И когда мне Кустик предъявлял то, что я катаюсь э, с русаками в машине, под русским флагом, я говорю, вот, пожалуйста, посмотри на время, что этот человек через в течение пяти минут, ну, минут через пять, сменил русский флаг на украинский. И проблем нет. Он замолчал, но почему-то об этом никто не говорит. Все говорят, о, Селена катается в какой-то машине. Ну, блин, а что под этим, этим все идет? Ну, всем до одного места. Селена такая плохая. Селена за русаков. Там, у меня с русаками, я их очень сильно ненавижу, по тоже по личным причинам. Я думаю, как и у половины украинцев. Но я не опускаюсь до того, чтобы, знаешь, всю нацию просто, да, большинство из них, так, чтобы прям всех здесь катались э, один мальчик, ну мальчик, я не знаю сколько, я, 7 или 8 ему лет, родился в России, ну вроде, как он сказал. Где-то он это ляпнул, ничего не говорил, не слава России, И ничего, не... просто. И его кто-то из них, не помню уже, кто это было давненько, просто не... начали а, так, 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 за что? За то, что просто... просто мальчик родился в России, то, что у него такие родители там, не знаю, могли ему что-то сказать, он-то здесь при чем? Смотри, я тебе могу сказать, что просто у таких людей, которые военные, у них шторка. Ну, я тоже, кстати, военный, но у меня пока что шторка на месте. И, типа, ну, когда ну, ты видишь людей. своих друзей и видишь, что их пидоры делают, у тебя ненависть становится именно к нации. Нацистами становится там, понимаешь? И там уже будет похуй, типа, хороший это человек, плохой, какие у него взгляды. Достаточно только той инфы, что он из рашки. Ну я могу, ну я типа, скажем так, отношусь с пониманием к людям, которые несут такую хуйню. Это не значит, что я их поддерживаю, но, блядь, по крайней мере я понимаю, почему они так говорят. Я понимаю.